Понимать без слов. У Дмитрия Ковалева есть 5-летняя дочь, которая не может общаться, как все. Девочка не разговаривает из-за своего заболевания, и родителям приходится находить другие способы коммуникации с Дашей. В остальном малышка не отстает от своих сверстников, и каждый гость мог увидеть на снимках не просто маленькую девочку, а личность, которая раскрывается на каждой фотографии. Вот, скажем так, от неизвестного персонажа, да, то есть как бы там первые кадры где-то, лица нет, да, где-то спиной сидит Даша, и постепенно раскрывать ее как личность, вот, то, чем она занимается, увлекается, как бы, и как бы как эпилог, что счастливый конец, все-таки надежда на лучшее. Мы занимаемся ежедневно, там, постоянно куда-то летаем, то есть у нас одна, мы видим только в этом возможность, что ребенок однажды может заговорить. Главная идея выставки – показать, что неговорящие дети тоже могут общаться. На торжественном открытии некоторые гости отметили, что важно принимать каждого человека, вне зависимости от диагноза в медицинской карте. Ведь от этого зависит скорость выздоровления людей с ограниченными возможностями. Когда мы встречали на улице людей с особенностями, то взрослые отводят взгляд. А когда ребенок с интересом показывает, спрашивает: «Мама, что это?», то родители ругают и говорят: «Так нельзя». И в итоге дети растут и думают, что особенности развития, инвалидность – это что-то плохое, что-то стыдное. Но подобные выставки показывают, что такие люди есть среди нас. И они живут рядом, им нужна наша поддержка. И, возможно, в следующий раз, когда вы увидите ребенка, который себя ведет непослушно, который вам мешает, вы не будете сердиться, вы не будете делать замечания родителям, а вы улыбнетесь, и родители почувствуют вашу поддержку. Такая выставка лишь в очередной раз показывает, что каждый человек, несмотря на свои особенности, может играть, заводить друзей и наслаждаться жизнью, если дать ему немного поддержки и тепла. Проблема особого родительства, они не застрахованы ни один человек на этой планете. То есть каждый может попасть в эту историю. И я всегда с большим уважением отношусь к родителям, которые не опускают руки, занимаются своими детьми, любят их, радуют и делают их счастливыми. Все дети имеют право на счастливое детство. Для кого-то выставка «Диалог» – это просто красивые фотографии в черно-белом цвете, а для некоторых это возможность взглянуть на мир с другой стороны. Я думаю, что данная выставка – это хорошая возможность для того, чтобы окружающие люди взглянули на семьи, воспитывающие детей с инвалидностью, по-другому. Не с жалостью, не со снисхождением, а вот именно как равные на равного, понимаете? И эта выставка вот как раз свидетельство, наверное, этого. И я очень рада, что такая выставка есть, и что это одна из возможностей заявить о таких семьях. Проникнуться каждым кадром и посмотреть семейный архив семьи Ковалевых можно в фойе исторического парка «Россия. Моя история» до 3 августа. Алена Предисвет, Дмитрий Лашкевич, Новости 65.